Матушка. Барыня. Да. Покаяться хочу. Тебе покаяться. Тише, Захаровна, тише, не надо. Смерти твоей желала. Любила я Ивана Васильевича. Да куда мне с тобой тягаться? Господь с тобой, Захаровна. Старика бы одолела. Тебя одолела бы. Мышьяк всыпала. О, уйди, гадина. Дай умереть. Зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не страдала б душа. Полюбил я ее, полюбил горячо, а она на любовь смотрит так холодно. Не понравился ей моей жизни конец, и с немилым она вдруг пошла под венец.
свинец. Видала она, как я в церкви стоял. Как я в церкви стоял, все рыдал. Рыдал, взвеселился весь дом, звуки вальса несли. Я в каморку свою пробирался в дом. Я в каморке сидел, все я думал о ней. Каково же теперь ей без милых друзей? И схватила кинжал и вонзил себе грудь. Пусть невеста моя похоронит мой труп. Задушить бы тебя, гнида! Да поешь хорошо! Жива? Да жива, жива. И посох при ней? При ней, при ней. Я не виноват. Послушай. Не я покарал, Господь. Да ты чем Божьи дела-то устраивать? Ты б свои устроила. Ну, погоди, Маринушка, дай срок. Я прошу тебя, брось все это, а? Возьми с них денег побольше, да и ладно, запутают они нас. А? Тебе жалко их, что ли? Ну, жалко. Хорошо живут, все у них есть. А? Но... Убрось ты их, брось. Ну, дура! Ну, дура! Послушай. Ну, ты вели хозяйскому сыну замуж меня взять, а? У тебя же сила на них. Я буду с ним жить, а ты при нас, а? И все будет хорошо. Послушай, хоть ты и много зла мне сделала, чем считаться. И опять дура. Дура. Ну, что ты заладил все? Дура. Ну, что дура? Ну, дура. Ты гляди сам, не дурак ли? А? Марина! Да будь ты проклят, ты пес, ты старый! Будь ты проклят, ты же пес, ты же старый! Прости меня, Марина! Бог простит. Найдем хорошего адвоката. А что, за деньги все можно. Говорят, это очень плохо. А что делать? Нет же другого выхода. Я не знаю, как я буду с ним разговаривать. Я ведь его сегодня чуть не... Хотел этот узел разрубить. Только этого не хватало. Завтра же сделаем заявление прокурору. Да при чем здесь прокурор? Мне перед вами стыдно. Оставьте это. Я же люблю вас. Люблю. Буду защищать. У меня есть деньги, есть связи. А главное, с вами мое сердце. Софья Марковна, а поцелуйте меня Христа ради, а? А почему же Христа ради? Когда они всходили на гору, то сын спросил: «Отче, ого не дрова, где есть овча?» Пришедший на определенное место, Авраам устроил жертвенник, положил на дрова и потом связал Исаака, положил его сверх дров и вонзил в него нож. Но ангел удержал его руку и сказал:
Послушайте. Есть же в вашей душе что-нибудь человеческое. Обязательно есть. Ищи. Нет. Не можешь ты найти, не найдешь. Чем тебя меня утихомирить? У тебя никакой силы нету. В то же время Авраам услышал голос с неба. Ты думаешь, мне женщина не сладка была. Я 12 годов не касался женской груди. Работал все на тебя, на твоего голубчика. Ты чего мечешься? Жжется правда. Не тому вы мстите, кто исказил вашу жизнь. Не тому. Господи. А мне виновных искать некогда. А Гусев вот здесь у меня зажат, как воробушка. Судья ли я ему? Законный, безжалостный судья. Засорил Господь землю прохвостами. Засорил. Червями. Господи, помоги. Знаешь, от чего? Мать умерла. Мама? Нет, не знаю. От мышьяка, Таня. От мышьяка. Позови Ивана. Знать должен. Только его любила. Thank you.
Завидую я тебе. Крепко завидую. Да так завидую, что, может быть, и отпущу тебя. Хороша у тебя защита. Крепка. На суде не поможет, но хороша. Погубить я пришел тебя. Да не получилось. Не смог. Не дал мне Бог счастья. Да хоть на чужое со стороны погляжу. Погляжу и пойду к себе. Барыня права. Какой я тебе судья? Спасибо тебе, Антон. Спасибо, спасибо тебе. Ты что, Гусев, поверил? Поверил. А зря. Недолго тебе еще мучиться, Гусев. Ты так ничего не понял? Да не нужны мне твои деньги, Гусев. Я к тому греху не причастен. Антон, я слишком много добрых дел сделал. Ишь ты что. Нет, Гусев, это не пойдет. Так каждый натворит гадостей земных, потом за удобную жизнь да спрячется. Это не закон. Отпусти! А страдать кто будет? Отпусти меня, Антон. Отпусти, Христом Богом прошу. Отпусти меня. Отпусти меня. Я пришел за твоей душою, сам помру, но твою душу унесу с собой. Пусть потом Господь там наверху скажет, кто прав, кто не прав. Старик уходил. Он разрушил эту ненавистную ему жизнь и, наконец, обрел покой. Идемте со мной. Софишка, я купца не убила. Реку тут его мы в воду закисим. Кровь на мне, Софишка. Это все вот водка проклятая. Как выпьет зверем дело, Софья, не могу без тебя. Ужасно, но не важно. Софья, не могу. Не могу без тебя. Господи, не пойду из-за тебя. Ты хороший человек, но не пойду. Что, разлюбила? Нет, нет. Я люблю. Люблю. Любишь? Люблю, но спасти не смогу. Не смогу. Софья. Ох, никто не сможет. Софья, родная, любишь же. Бедный ты мой, Софья. Бедный. Что-то старик с нами сделал. Он уходит. Что? Старик уходит. Ах, он уходит. Господи. Thank you.
Весть о том, что старик собрался уходить, потрясла Мостакова. Он почувствовал, что вдруг потерял силы бороться за собственную жизнь. Что-то сломалось в нем самом. Марковна, почему тут этот старик? Что такое? Что ему нужно? Павел влюбился в вас. Вы бы муж-то надрали. Давайте уедем. Девочка, я училась в гимназии. Ничего-ничего не понимаю. Ничего не понимаю. Прости нас. Танечка, прости нас всех. Прости, девочка моя. Прости. Спасибо. Садись, хозяин. Может, чайку? Не хочу. Воздухом подышать хочу, Степаныч. А что ружье такое ржавое, а? Ружье ржавое, зато исправное. Ржавое-то никто не украдет. А ну, принеси-ка маслица, а, Степаныч? Сию минуту, хозяин. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Ах, зачем? Эта ночь так была хороша.
не болела бы грудь. Антон, уйти решил. Все. Все. Пусть тебе будет земля пухом, Иван Васильев. И тебе, Захаровна. Покойтесь миром. Надо крест на могилу поставить. Вот чему. Поставить можно. Да ведь только... самоубийцам он не в помощь. Это все полковница. Она. Не трогайте Яким Лукич, Софью Марковну. И отчима не касайтесь. Почему так? Язык у вас грязный. Ишь, чистая. Да, чистая. Но это мы поправим. Правда, Яков? Не посмеете.
посмеете. А кто помешает? Не хотели по-хорошему, по-плохому будет. Уйдет кобыла. Обломать надо. Пей. Пей. Если бы в свое время Софью так. Таня! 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 Ну прости меня! Таня! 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 Ну прости меня! Ну прости! Яков! Яков! Яков, я здесь! Ну что? Что? Не встревай, Павел. Пущай сами разбираются. Наше дело сторона. Не встревай. Мы теперь одна семья. Мы дружно жить должны. А богатство на всех хватит. Вот оно наше гнездо-то каменное. Золотые слова говоришь, Марина Николаевна. Все мы одного плетня колья. Значит, друг друга должны поддерживать. Товарищи, ну что, покажем хозяину, наконец, что такое настоящий красный петух?
кобыле стоит под стеной, стоит, задумался и ждет. И в груди его огонь зрелет. Вперед, друзья, вперед, вперед, вперед. С Богом, товарищи! Ждите! Угрюм лес стоит под стеной, стоит, задумался и ждет. И в груди его взревет порой. Вперед, друзья, вперед, вперед, вперед. Тим Лукич вдруг ощутил всю бессмысленность и бесплодность собственной жизни, и страшная тоска навалилась на него. Софья Марковна, Софья Марковна, если бы ты полюбила меня, если бы ты меня поняла, разве я стал бы таким, Софья Марковна? Разве я стал таким? Зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не томилась душа. Так
Покойся с миром, раб Божий Иван Васильев. Покойся, Захаровна. Покойся, Яким Лукич. Вот, значит, помрешь, и будет тебе спокойно. И ничего больше не надо будет. Бояться нечего. Тишина, спокой. Лежи себе. Вот все гляжу я. Все умнее люди становятся. Все занятнее. И всякими страхами друг дружку стращают. А все порядка нет в жизни. Нету порядка. И хоть живут все хуже, а хотят все лучше. Вот народ-то. Знаешь, вот есть люди, а есть человеки. Человек, он из себя живет. Он на все своими глазами смотрит. Вот есть такой мастер. Всем мастерам мастер. И что он не сделает, все у него красиво получается. А вот для чего, ты думаешь, мы живем? Вот чтобы на эту красоту-то и полюбоваться. А мастер такой может раз в 100 лет, то и родиться. А может, и вовсе не родиться. Так вот, уважать надо человека. Не жалеть, понимаешь? Не убежать его жалостью. Уважать надо! А вот ты меня уважаешь? Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не томилась бы грудь, не болела б душа. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не страдала б душа. Полюбил я ее, полюбил горячо, а она на любовь смотрит так холодно. Понравился ей моей жизни конец, и с немилым она, с ним пошла под венец. Не видала она, как я в церкви стоял, в уголке я стоял, все рыдал и рыдал. Занеслись, и спелился весь дом. Я в каморку свою пробирался с трудом. Я в каморке рыдал, все я думал о ней. Каково жить теперь ей без милых друзей? Взял тогда я кинжал и зарезал себя. Пусть невеста моя похоронит меня. La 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 la
заела губой. Hey, dude.